Сандывание называется. А на русской мове шлифование. ластов. Сейчас вот заменим наждачечку. А то это уже забилось. Вот этот инструмент. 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 Тавардеса, как однажды в Донецке мне чувак говорил. А что это делает тут Тавардеса? Как вот и я, доцин, профиль? Установим наждачечную штуку. Вот жирочек. Я его ласково так называю. Эй, жирочек. 1 килограмм 25, 24, 274 грамма. Без пыли. А с пылью чуть-чуть больше. Машина отличная. Работать можно. Уголки. По корнером пройтись. Шлифует хорошо. Вовремя только меняет наждачек. Но по этим нишам, по этим аппендицитам, как я называю Есть другой или под батареями есть другой. Такой плоский. А так это неплохая штучечка. Ну, все тоже дорого стоит. Сейчас еще три минутки шлифуем, затем все подметем, а затем большой на, э, сандовочной машиной будем это все проходить. Комната это делается примерно часа за два и финиш. Отсандовали, отбафовали. После сандовки такой бафолка, чтобы снять шероховатости с паркета. Это, кстати, паркет называется. То, что добитая длинная доска, она так и доска называется, но его здесь по незнанию называют и, и, те, и другие паркетом, паркетом. Вот это настоящий паркет. Правда, без фигурный, в клеточку. Вот такая работа. Оденем очечечки и вперед с музыкой. здесь захотел немножечко. Это, может быть, на украинско-польском мове. Захотелай. Чуть-чуть задевался и можно до асфальта прогребсти. А если еще и на ночь оставить вот такую машину, мы на 11 этаже, то до 7 так точно проедем. Ну что? Под выключим малость. Господи, хоть бы не уронить дистанционку, а то окажусь без видео.